На Шри-Ланке сейчас очень тяжелые времена. Шри-Ланка. Страна цейлонского чая, риса и отзывчивых, добрых людей. Протесты. Беспорядки. Захват резиденции. На данный момент это самый большой кризис. Что случилось на Шри-Ланке? И при чем тут россияне? Давайте разбираться. Это очень большой риск. Коралловые рифы, мягкие пляжи, кокосовые пальмы, улыбчивые люди и тотальнейший релакс. Таким мы видели этот остров многие годы. Вряд ли в мире найдется более неторопливая страна, чем Шри-Ланка. Жизнь здесь течет размеренно и спокойно. Текла, точнее, до 9 июля. Как у нас говорится, терпеть урвався. Если коротко, ланкийцы недовольны правительством. Неудивительно, кризис в стране начался еще в прошлом году. Сначала пандемия, потом неудачные аграрные нововведения, запрет на использование удобрений и, как следствие, неурожай. А в апреле 2022 Шри-Ланка столкнулась с тяжелым экономическим кризисом. Нехватка иностранной валюты привела к невозможности оплачивать закупки топлива. Сначала бензин оставили только для экстренных служб. Потом и им запретили покупать. ЖД-сообщение практически остановилось. Из 6 человек 5 регулярно не доедали. И это только то, что на поверхности. Промышленность, финансы, медицина – все рухнуло. Проблемы растут с каждым днем. Сейчас нам выдают по 3 литра бензина в день. Вы можете представить последствия? Шри-ланкийцы не россияне. Они терпеть идиотизм и управленческое слабоумие не будут. Поэтому 9 июля тысячи граждан вышли на протест. Полицейские хотели остановить народ, даже слезоточивый газ использовали. Но спустя какое-то время протестующие уже приноровились обезвреживать брошенные в толпу банки со слезоточивым газом. И уходить, сбегать от силовиков, как это принято в соседней с Украиной стране-агрессоре, никто не собирался. Мощь народа Шри-Ланки свергла президента Раджапакса. Со всех концов острова в этот день звучали победные крики, лозунги. Шри-ланкийцы в качестве протеста заняли резиденцию президента Готабая Раджапаксы. С удобством расположились и в его приморском офисе, а также в резиденции премьер-министра. Ситуация тоже довольно знакомая. Остановитесь! Это когда-то резиденция украинского президента Януковича, а ныне памятник коррупции Межигорье. После позорного побега Янока украинцы могли собственными глазами увидеть, в какой роскоши утопал слуга народа. На территории живут пони со страусами. Стоит огромный дом на 600 с лишним квадратов. В нем золотый батон и унитаз, и вообще много чего интересного. Эта резиденция никогда мне не принадлежала и сейчас не принадлежит. Ну, конечно, мы все так и подумали. А вообще украинцы очень хорошо сейчас понимают шри-ланкийцев и их желание занять резиденцию и тем самым свергнуть власть. Но вернемся к делам насущным. На острове протестанты требовали отставки президента и премьер-министра, потому что те явно неэффективны в управлении страной. Шутка ли привести Шри-Ланку в самый мощный экономический кризис за последние 70 лет? Добавить к этому политический и социальный упадок, нехватку банальных продуктов первой необходимости и еды. Гнев людей очень даже понятен. Люди начали понимать, что Шри-Ланка для президента и его семьи – это всего лишь бизнес. Они врали, что у них все под контролем. У них никогда не было плана развития страны. Коррупция была тотальной. Инфляция сейчас превышает 50%. Все, что делал президент, это постоянно нам врал. С самого начала. В результате Готабая Раджапакса сбежал на Мальдивы. Вместо себя назначил исполняющим обязанности временного президента. Ничего не напоминает?
Да, именно Янукович в свое время сбежал в Россию, чтобы спрятаться от праведного гнева своего народа. Повторяю, я никуда не сбегал. Возмущенные шри-ланкийцы продолжают бороться за свои права и требуют все-таки отставки президента и премьера. Но временный президент говорит, что не уйдет, пока не будет создано новое правительство. Он приказал силам безопасности сделать все необходимое для восстановления порядка в южноазиатском островном государстве. Результат? На Шри-Ланке объявлено чрезвычайное положение. Люди начали умирать, убивать, погибать без еды. Также, я знаю, были попытки суицида, потому что ты просто не можешь прокормить семью. Сейчас мы движемся вперед вслепую. Мы не знаем, что нас ждет в будущем. Нам не хватает наличных долларов, элементарной медицины. Это большая проблема. В 2013-м Украина тоже пережила перерождение. Да более знакомые картины, как пытаются разогнать протестующих на Шри-Ланке и в Украине 9 лет назад. Правда, украинцев поливали зимой в 10-градусный мороз, что запрещено законом и приравнивается к пыткам. Пожалуй, только в этом разница. Тогда и мы, как сейчас шри-ланкийцы, были едины и отстаивали интересы нашего народа. Кстати, вот о России. Это, наверное, единственная страна, народ которой позволяет относиться к себе как к скоту. Вас обманывают, вы счастливы. Вам запрещают все. Ничего страшного, мы привыкнем. Только посмотрите на себя со стороны. Вот в России силовики разгоняют мирный митинг. Впятером на одного безоружного. Молодцы прям. И как реагируют окружающие? А это Украина. Спецназовцы позволили себе ударить одного из протестующих. И что в результате? Вот в этом вся и разница. Шри-ланкийцы, украинцы, все свободные люди, которые хотят жить в процветающей свободной стране, борются за свои права и свергают правителей, способных только набивать баблом карманы и убивать свой народ. Так что мешает вам, россияне, сделать свой выбор? Почему вы такие тяжелые на подъем? Вас же миллионы, а глупый, алчный, сумасшедший лысый карлик с замашками и риторикой Гитлера всего один. Подумайте над этим. В будущем кто-то из молодых протестантов возглавит правительство. Мы должны изменить нашу экономику, переложить ее на экспортные рельсы. Каждый должен работать над этим. Мы одна нация, под одним флагом. Сингалы, мусульмане, бюргеры, тамилы. Все мы должны сплотиться и построить новую страну. А мы хотим пожелать шри-ланкийцам и новому будущему правительству выбраться из экономического кризиса. Пускай ваша страна процветает. И каждый снова видит ее такой прекрасной, как видят ее туристы все эти годы. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, если видео понравилось. Всем пока!